Rodrigues és Катя. Давай. Я Паул из Григас, я ехал на роликах 4 лета, у меня боится 6000, как сказать? Как хочешь. Боится. С вами, с этим сноубордерским парнем дружу. Ты знаешь Шнайдекер там, этот DBBs, это фирма? Thank you.
Я катаюсь 3 года, с 93-го года. Катаюсь на роликах, а не на скейтборде, потому что... Ну, на роликах, в принципе, ну, можно больше сделать. Можно кататься по перилам, а на скейтборде достаточно трудно. Вот. Thank you.
Greitai, tu užmai pirmą vietą, tai ką šimti mūsų prizą. Greitai, mažylė. Pirma vieta, Paulius Grigas. Nu, greitai. Pirma vieta, paplokim. 11-12 metų amžiaus grupė. Antrą vietą užmė Artūras Mikaila. Sirau derbi. Prizų įteikinėjai klubo prezidentas Vartas.
Ką? Taki ekstra fanbox. Fanbox, ludzie są fantastyczni, kurczę, spadochrony, kurczę. Ale naprawdę taki fanbox przydałby się w Warszawie. Jest super fanbox, może tak na nim czesać triki. Bardzo polska widownia powinna się uczyć właśnie od litewskiej. Tutaj jest taka zupełna, fantastyczna integracja ludzi. Zresztą zobacz, tam, o, ludzie się bawią, bawią się. O imprezie powiedz. Aha. Dawaj, dawaj, dawaj! Что хочешь? Да. А что хочешь сегодня? Я спать хочу. Не знаю, это ты больше делал все. Я пытался поспать, ничего не было. А что хочешь сегодня делать? Я сегодня встал в 5 часов утра. А как называется? Я не знаю. Что? Что? Он называется так. Акробат? Stay up front, and I won't fight.
Хорошо, давай, давай. Окей, бро, давай. Давай. Что здесь того? Viskas gerai? Pats atsiskos. Karas, tu išpašiai tarp jaunių. Eina sakau. Gerai, einam čia. Давай, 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 давай. Давай, давай. Что там?
імператору, імператору буде тут стало. Бачу. Ну, тепер традиція не мені. Мусу велявсу, яку вставляля, пасірашінєя, дандрос покав. Високіно спортом у Кіплос акробатики. Правда, там обрізався побалда з автомобіля. Чого, спорт, я прижу like a bell man. Like a bell man. Like a bell man. Like a bell man. Like a bell man.